У По церковному побуті православ'я часто вживається таке поняття як сорокоуст. А що це таке і для чого потрібен цей обряд? Дізнаємося під час духовного сніданку. Сьогодні в нашій студії з нами служитель церкви Євген Завадюк. Доброго ранку вам, Євгене. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. А, напевно, розпочнемо з такого конкретного запитання, що ж це таке сорокоуст. Чомусь нагадує щось таке, якусь сороконожку, там, я не знаю. Але, але тут, я так розумію, сорок уст чи як? Поясніть, якщо можна. Це ну, особа молитва, усилена молитва, яку можна заказати. в православном храме, угу. она длится на протяжении 40, 40 дней. А молитва о здоровье, молитва о том, чтобы Бог решил какие-то проблемы человека. Ну, по сути, по всем, наверное, вопросам, по всем проблемам, если есть такое вот желание, чтобы как-то по-особому тебя выделили в молитве, вот существует такая, такая молитва. Ну, а взагалі, от я хотів запитати, чи є е, зміст в тому, щоб розповідати про свої проблеми комусь, щоб за тебе молилися? Можливо, це якийсь, ну, я не знаю, ну, таке, що потрібно один на один з Богом вирішувати? Ваша думка з цього приводу? <гум> а, ви знаєте, так, да, мабуть, є всі такі деякі питання, які. которые вот необходимо решать с Богом за закрытыми дверьми, то есть не все ты вынесешь на в церковь, mm -hmm. в общество и друзьям не скажешь даже. Mm -hmm. И мы в священном писании как бы видим наверное, ну, там вообще разнообразие всевозможных молитв и как бы и способов общения с Богом если так можно сказать. но все-таки все известная глава 5 глава Иакова, где речь идет об молитве исцеления, там речь идет о том, чтобы, если кто болен, призовет пресвитеров. запросы инших людей? Да. Ничего и почему? Молодости? Почему да? Почему именно пресвитеров? Почему не всю церковь? Потому что вот, как бы пресвитеры, они, ну, так скажем, олицетворяют, может быть, всю церковь. То есть ты не скрываешься, да, у тебя есть угу. нужда, да, и ты с этой нуждой приходишь, ты говоришь об этом и ты говоришь, я нуждаюсь в вашей поддержке и в вашей молитве. Угу. И потом дальше Иаков пишет: молитесь друг за друга, много может усиленная молитва праведник. А, ну, это как, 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 как из примеров. Угу. Тот же самый апостол Павел говорил о том, что он молится о всех да, о святых, и, и просил о себе молиться также. Угу. Поэтому вот, как бы, так, так, вот такие разные подходы есть. В молитве это нормально. Это, это нормально. Це нормально. Да. Але вот что вплывается взагалі на. Эм... На силу молитви, чи як я не знаю. Okay. От е, mm -hmm. можна поговорити взагалі про е, кількість молитв, тому що от сорок це 40 днів, так я зрозумів. Mm -hmm. Що 40 днів має звершуватись ця молитва? Чи є різниця, що вона буде ну не знаю, 39 днів, <рик> наприклад, чи 40 днів, чи можливо всього один день? Е, чи дійсно це настільки важливо, щоб саме 40 днів молитва звучала? Uh, хороший вопрос. Uh, вы знаете, и вообще, наверное, Сергей, тут получается, ну, no. uh, как, вот, как, как мы понимаем вообще, как мы относимся к молитве, да, ну и к Богу, соответственно, uh -huh. что, это, что это такое. Uh, Если это способ каким-то образом uh, расшевелить Бога, да, каким-то образом его там, ну, подтолкнуть каким-то решением, то, наверное, чем больше, тем лучше. Да, uh -huh. и 40 дней, и год можно, и вот и мы штормом, uh, штурмом таким берем. Небеса и пытаемся как-то вот Бога вынудить. Ну, уж, наконец-то обрати внимание на... Але на меня еще... На... От 39 не чую, там, <laughs> Да, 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 38 да не 40. Чую, А 40 о, почему? Бог, да. <laughs> ну, да. Ну, то, да. В принципе, такого нема. не было... мне кажется, что Бог, наш, наш любящий Отец, Он намного выше всех, всех обрядов, всех, ага. всех способов, методов и, и, и прочего. Да? То есть, если уж на то пошло, то Бог отвечает всем. Давайте так скажем, да, и тот же самый Яков пишет о том, что солнышко всходит над плохими и хорошими, uh -huh. да, и, и дождик капает над ними и так далее. Поэтому Бог-то слышит всех. И поэтому молитва — это, наверное, ну если так сказать, это, это не мы Бога заставляем что-то сделать, а мы себя помещаем вот в ту и атмосферу, и в ту вот э, э, сферу, может быть, действия, uh -huh. действия Бога. Если так к этому относиться, то, наверное, не совсем… Э, ну, большое значение имеют разные обряды и, и прочее, количество и так далее. Потому что Бог смотрит вот в, как раз-таки вот на, на человека, на его сердце и на то, какие мотивы человек преследует, да, когда становится на колени и молится о своей, о своей просьбе. Если это на самом деле нужда, если это на самом деле боль, если это на самом деле то, что ты, вот, ты, ты нуждаешься в решении этого вопроса, то тогда я думаю, ты будешь молиться и, ну, не знаю, и год об этом, да, потому что ну, сердце болит за, за этого человека, mm -hmm. или, или какая-то проблема есть. А ну а ну бувають такі случаи, коли ну помолился, в принципі і отримав как би вот удостоверення Бога, що ти услишив спокійно, нормально живеш. Дальше. Ну а взагалі, от дивіться, от можливо, я помиляюсь, але чомусь мені так здається, що часто люди, які от замовляють ось цей сорокост, вони там написали за що треба молитися. Вони це в церкву і все собі спокійно живуть. Там там за мене моляться. Там я собі приклав на, на них. Цю проблему хай вони за мене молятся хай вони звертаються до бога а я собі буду жить так, як и живу чи обязательно мне самому молитися и звертатися до бога Чи достатньо того что я от ответственность на на нет нет ни в коем случае в коем случае а, здесь а, если я готов открыть свою нужду перед перед церковью сказать братьям сестрам друзьям если они а, угу. ну, верят тоже готовы молиться за меня то это как раз-таки, ну, речь идет о том, я повторюсь, о том, что это, это, этот вопрос тебя каким-то образом волнует очень сильно. И ты хочешь, чтобы Бог себя явил в этом, и ты, ты желаешь увидеть э, волю Бога. И, естественно, ты будешь сам молиться. То есть здесь нет речи ни о каком... А... Ну, ну, поймите правильно, не совсем вообще верно говорить о том, что там, Я пошел, как да, вот заказал молитву. Да, угу. это, это не это не какой-то там бизнес-проект, да? Я заказал молитву, там как бы механизм работает, а я как я, есть, я и людовики, так да, работают? вот это вот и неправильно, угу. да, вот это неправильно. То есть а, вообще молитва, молитва, молитва это, если вернуться к Якову, кстати говоря, угу. когда речь идет о молитве исцеления, молитва веры исцелит, молитва веры э, э, тех людей, которые молятся об этом больном, да, и молитва веры того, кто молится. Uh -huh. И а, именно вот этот, ну, как бы момент является таким, а, а, от него отталкиваться нужно, да, или, или вот этим плацдармом. Если ты не веришь, если ты не в общении с Богом, uh -huh. в принципе, то заказывай ты хоть сорока уст, хоть что, хоть какие пасторы за тебя будут молиться, но оно как бы, оно, оно, оно не сработает, да. Uh -huh. Потому что это не рычаг, который дернул и открылись небеса для благословения. То есть Бог желает, чтобы люди, которые желают с ним общения, чтобы и их и их жизнь вся и их понимание было как бы вот за ну, ну как не подчинено, а да вот вокруг вокруг Бога все складывалось. Угу. Ну, если а я к нему обращаюсь. Вот вообще хочу запитать если заложить. Сила молитви від кількості людей, які моляться, от якусь за якусь проблему. Тому що ну, зазвичай, от часто це в соціальних мережах, там можна побачити, от там десь якась проблема. передає якомога більшій кількості людей, щоб всі молилися, всі переживали, ну, тобто звертали всю проблему до Бога. Чи дійсно це потрібно робити? Чи варто, щоб якомога більше людей молилися, і тоді Бог ну, реально почує і щось зробить? Чи достатньо навіть молитви однієї людини? Я думаю, что достаточно и молитвы одного человека. Ну, не знаю, это мое личное мнение. Давайте mm -hmm. так, вот, чтобы я не хочу сейчас... Не... Я знаю, есть молитвенные цепочки, мы, я сам это практикую. И опять-таки, ну, ну, как бы с какой стороны посмотреть на, на это явление? Mm -hmm. Если мы хотим как-то вот, ну, достучаться до небес, то тут, наверное, проблема с нашими мотивами. А если мы хотим все объединиться и поддержать... Да, там этого человека если этого человека например масса друзей там в социальных сетях и они подключаются к этой молитве то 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 да это, это обвиняющий некий фактор это угу. подкрепление вере друг друга угу. это то опять таки та как бы среда где бог начинает на самом деле действовать, и действует очень и, и чем больше людей вот вместе собраны они могут пережить вот это вот блаженство божьего божьего ответа божьего угу реализацию Божьей воли, увидеть это, А, і для того, щоб опять таки Бога, Бога прославить. Ну ні в кої мірі, ні в коєму випадку Давайте ми тут зберемо толпу, і за ми що угу. то там випросім. Ну дивіться, ми часто запрошуємо от ну, на наших програмах. Запрошуємо звертатися людей, щоб вони телефонували до нас на нашу, в наш контакт-центр і говорили про свої проблеми, за які потрібно угу. молитися. Чи варто Можливо, ми, можливо, ми щось неправильно робимо? Можливо, їм треба казати, моліться, друзі, і і не треба нікуди дзвонити. Ні, ні, Почему? Почему? А, обязательно пусть звонят. И а, мы, мы так устроены, и это тоже важно, это аспект поддержки, Богом, наверное, mm -hmm. реализован а, в нашей жизни. Он объединил нас в церковь, он а, объединил нас а, в большую семью. Mm -hmm. И когда человек просто знает, что и о нем кто-то молится, и его беда, может быть, не такая, а, не такой становится тяжелой, да, не такой mm -hmm. там обособленной и так далее. Сопереживают ему, поддерживают э, его. И вот этот путь э, тогда ему пройти намного легче. Mm -hmm. а, а то, что Бог слышит одинаково молитву, которая произнесена где-то там в закрытой комнате и которая... Озвучена здесь, вот в етай студії, uh -huh. я думаю, тут разниці Угу. Uh -huh. Ну, дійсно, дивлячись програму за мене», яка проходить на нашій програмі на, на нашому каналі, ми, ми чуємо досить багато досвідів. Конечно. Реально, коли Конечно. люди телефонують, звертаються до нас, ми молимося тут, і, і Бог відповідає. Бог відповідає на ці молитви. Ще одне таке коротке запитання. Взагалі, чи можна молитися от молитися за, за, за все, що от. Ну, Що тільки можна. Наприклад, чи можна молитися за якісь дрібні речі? Чи все ж таки до Бога варто звертатися тільки по чомусь такому глобальному, серйозному. По крупному, е, щоб лишній раз не безпокоє, ні? Так, да. ну, я то так сприймаю, що Бога. Ну, в нього стільки справ реально, mm -hmm. стільки народу на, на землі живе. І кожному потрібно допомогти. А я тут зі своїм, там, я не знаю, якоюсь там царапіною на цьому на нозі. Мне, мне нравятся вообще слова Христа, по-моему, 15 глава Евангелия по Яну. Без меня не можете делать ничего. Взяли ничего. Вот мы, как бы, в христианском контексте общаемся: вот что вот это ничего, что туда вмещается. Если вообще ничего, то тогда Бог предстает весьма таким близким, на самом деле нашим отцом, который которого беспокоит все, это как вот наши дети. Вот прибежал там с какой-то маленькой своей победой, и мы радуемся, понимаем, что это, ну, ну это это, это, это ребенок. Так же как и Царапенко, но ну, мама там все вот обработает, поцелует еще и все да, хорошо. Навык, просто поцелуй в жесте. Да, ну, же да. Вот, да, если так вот, вот попытаться да, таким способом объяснить, то, наверное, Бог также радуется вот всему. И опять момент, да, как, как я отношусь к Богу? Если я только по-крупному, то это тоже где-то, знаете, такое угу. вот, да, потребительское отношение. Если я в общении с моим отцом, то тогда ничего тайного не может быть э, у меня от него. Угу. И даже какая-то мелочь, может быть, как раз-таки он и ждет, и может быть как раз-таки мелочи, так, да, так, они показывают, эндобиры. что да, показывают, да, что я, я готов, вот как открытая угу. книга перед ним, все угу. ему сказать. Дійсно, Бог, от мені сподобалась ваша думка, Бог дійсно, як наш люблячий батько, який просто чекає, коли ми та з будь-якою проблемою прийдемо до нього і просто довіримо йому, і просто будемо казати: поцілуй, поцілуй цю ну, ранку, цю лавочку, яка болить. Ось реально, ми його діти, він, він цьому тільки радий. Тому дійсно, я дякую за те, що ви були з нами, за те, що ми відкрили таку важливу тему. А нашим глядачам хочу сказати: моліться, моліться один за одним. Одного моліться і за себе, і за ті потреби, які важливо ви чуєте десь чи бачите. Можливо, вас навіть не просили про це, але ви бачите, що цій людині потрібна допомога. Моліться за таких людей. А ми також обіцяємо молитися за вас, якщо ви зателефонуєте до нас за номером 0800 30 20 20. Ми готові молитися щодня про те, щоб Господь підтримав вас і допоміг вам. У нас зараз невеличка пауза, але наша програма ще не завершена.